Ингуши первыми из северокавказских народов официально по доброй воле присоединились к российскому государству. Это событие, пожалуй, определило дальнейшую судьбу нашей республики и поспособствовало ее политическому, экономическому и культурному развитию. В марте 1770 года ингушские старейшины присягнули на верность России в селе Ангушт. «12 июля того же года Российская коллегия иностранных дел одобрила этот договор. Через 40 лет, в августе 1810 года, в крепости Владикавказской был подписан акт присяги ингушей. Важное значение в первую очередь для российского государства, для империи, которая видела в лице ингушей и тех людей, и тот народ, положиться на который можно. Мы потом и в своих исследованиях это отмечали еще. И для ингушей было очень выгодно быть в составе российского государства. К тому времени небольшой по численности народ. К тому времени народ, который переживал очень тяжелые события, которые происходили в горах, и нашествия, он должен был прежде всего думать о том, что нужно народ сохранить. Это событие праздновали 3 дня и 3 ночи. Повсюду играли ингушские мотивы, а старики, обходя дома, поздравляли друг друга. С тех пор в жизни ингушского народа началась новая полоса. Никем не покоренные, они добровольно обрели новую семью. И это действительно был праздник. Устраивали джигитовку, скачки, танцы. Этим объясняется, что в принципе весь народ был за то, чтобы принять российское подданство. Гарри Чепанов, Сурхови Мирзаханов, Таштарука Гагиев и еще 21 имя ингушских старшин ангушского общества, подписавших присягу. Но история взаимоотношений между Россией и Ингушетией началась не 250 лет назад, она складывалась веками. Особенно они стали налаживаться еще при Иване Грозном, потому что он фактически разгромил остатки Золотой Орды, и при нем уже вышли на северо-восточный Кавказ, к реке Терек. При Екатерине II Россия стала более активную политику проводить на Северном Кавказе. Именно при ней фактически этот акт подданства ингушей был подписан в ее правлении. Прошло ровно 2,5 века, как наша республика вошла в состав России. На протяжении всего этого времени ингушский народ не раз доказывал, что дорожит этим союзом. История хранит примеры достойного участия наших земляков в судьбе государства. Лучшие сыны народа стояли на защите своей большой родины. Многие из них пали смертью храбрых на полях сражений. Крупные войны были России, ингушская сторона участвовала. Получили многие медали, получили много царских генералов, было офицеров, было и в русско-турецкой войне, и потом в Первой мировой, и в русско-японской войне. То есть везде, где России была необходима помощь, Ингушетия и вообще ингуши старались поддержать ее. Много лет минуло с тех пор, как наши старшие мечтали жить в своей республике, строить и развивать ингушскую государственность, культуру, науку и образование. Полученная в начале 90-х годов прошлого века ценой невероятных усилий, самостоятельность ингушей казалась тогда очень хрупкой и призрачной. Молодая республика сразу же столкнулась с общими для всей страны проблемами экономического развала. Но Ингушетия выстояла и сохранила свой статус самостоятельного субъекта Российской Федерации. Референдум, который проходил в ноябре 1991 года, где бы большинством голосов жителей республики было поддержано создание республики Ингушетия в составе российского государства. И это был действительно тот итог, та оценка правильности выбранного пути. Сейчас, благодаря помощи федерального центра, в республике построено множество объектов культуры, образования, спорта, туризма и здравоохранения. Наши предки завещали всем будущим поколениям хранить верность клятве, данной 250 лет назад, понимая, что наша судьба всегда будет тесно переплетаться с судьбой России. Дана Плиева, Фатима Кариева, Ферида Миржоева, Хава Гагиева. Новости 24.